Ребята, привет! В прошлом видео, где я машину забирал из салона, в комментариях некоторые товарищи, видимо, придя домой с пакетами гречки, написали о том, что машина неисправна, потому что щелкает гидрокомпенсатор. Вот я написал, что все нормально, как бы не переживайте. Нет, тачка неисправна, вот у вас все типа как обычно, как всегда, все плохо. Вот специально для вас сейчас покажу запуск на холодный. У нас сегодня минус 4 где-то, машина стояла ночью. Давайте. Пойдемте послушаем. Ну что, где что стучит? Что-то я не слышу ничего. Сегодня специально с микрофоном. Давайте послушаем вместе. Все отлично, работает.